Когда дует ветер перемен, ставь не стены, а паруса. Не имеет значения, что думают другие, поскольку они в любом случае что-нибудь подумают. Так что расслабься. Не бойтесь лишний раз обнять близкого человека и сказать, как вы его любите. Пусть лучше будет этот раз лишним, чем недостающим. Вера – самое сильное, что было, есть и будет на земле. Лекарство, на которое никогда ни у кого не будет аллергии, это нежность, доброта, любовь, забота, радость. Давайте любить, заботиться и радовать друг друга. Что бы ни случилось, верь в Бога, верь в жизнь, верь в завтрашний день. Верь во все, что ты делаешь всегда. Доброе утро, мой драгоценный друг.